Мы э, все, города Александрия, Кировоградская область, ваши соседи с Кировоградщины. Почему в стране не сделать подарок, не пройти с севера на юг вдоль самой крупной реки, возле которой зародилась жизнь и наша цивилизация? Не сделать подарок себе, тем, что мы пройдем эти 1100 километров. Прошли где-то приблизительно 400 километров, это больше трети пути, Репкинский район, село Камен, Каменское. Черниговской области, там у а вот белорусской границы. Да, там, река, где река Днепр впадает в нашу страну. Уже идем 20 дней. Осталось нам еще 35 дней, приблизительно 700 километров. Заканчиваем село Рыбальчи, Галапристанский район, Херсонская область, река Днепр впадает в Черное море. просыпаемся мы довольно рано, где-то там 5-6 часов утра, в зависимости, если это жаркий день, мы стараемся как можно раньше. Если такой день, как сегодня, можно немножко дождаться, когда заканчивается дождь. Ну и в среднем в день где-то мы проходим в районе 20 километров. Ну это от 20 до 25, бывают маленькие переходы, 18 километров. Стоянки тоже поближе к воде организовываем, стараемся. Иногда в, ну, в поселках, в селах останавливаемся. То есть, э, в музеях нас там приглашали, в музеи мы ночевали. Там, в городе любишь ночевали в саду музея. Да. У меня самое тяжелое это, когда мы идем в основном 45-50 минут, а потом минут 10-15 отдыхаем. И мы ложимся, снимаем рюкзаки, э, ну, э, чтобы отдохнуло все. И самое тяжелое это подняться и одеть опять рюкзак. Это тяжелее всего и к нему, наверное, привыкнуть невозможно. Три дня прошел достойно, нормально. Четвертый переломный, а потом уже одинаково. Рюкзак становится второй кожей и идешь и идешь. Дороги общего пользования. Главное вдоль течения реки, проселочные дороги, тропинки. Иногда иногда срезаем э, через лес. У нас получается и не получается. Один раз заблудились. Ну, <свят> самое главное, это место стоянки, потому что каждое место стоянки должно быть каким-то особенным. Это у нас как бы не просто поход, это экспедиция. Мы для себя что-то исследуем, показываем людям через наши социальные сети, как живет Украина. И где лучше всего побывать, потому что многое мы не замечаем вокруг себя. Черниговщина, она красивая и такая... Ну, Такая первозданная, там болото, не леса, правда, да. мало цивилизации, но она очень красивая. Киевщина, она гламурная, и все побережье практически застроено, если не какими-то предприятиями, так дачами или чем-то другим. А Черкасщина очень красивая. Мы видели очень красивые места. Мы видели города древние. Это Лоев, Любич, Любич извините, это Ржищев это э, тот же самый Канев. Мы встречались с интересными людьми, э, о которых мы э, планируем написать э, и издать альманах. И вообще мы видели очень красивую природу. Но мне больше всего понравилась Черниговша, потому что она более такая близка к истокам природа. Нет вот этих всех, как сказал Сережа, застроений, и как-то она все-таки ближе по духу. Хочется быть ближе к природе, раз уж мы пошли вот так вот ближе к лесу, ближе к полю, чем каким-то зданиям, инфраструктуре. Мы хотим написать книгу «Альманах» с фотографиями, с описанием тех мест, где мы были и составить рейтинг для бесплатного отдыха, охарактеризовать эти места, рассказать, что интересное есть вокруг, потому что не всегда местные, а кто-то хочет новое что-то изведанное найти. И описать о тех интересных людях, с которыми мы встречались. Нам захотелось буквально за три дня взять в поход какой-то сувенир с собой, чтобы он прошел полностью весь путь. Я ей попросил сделать что-то интересное. Она сделала вот такого, такую лошадку. Его зовут Гудзик, фамилия Борис Фенович.